C'est pas de la présence, c'est la moindre des choses envers un public qui m'adore et qui me suit fidèle depuis tellement d'années, je parle du public russe. Это самое малое, что я мог сделать, согласиться приехать сюда, чтобы познакомиться ближе с публикой. Je suis beaucoup mieux. И я думаю, что на сцене, наверное, я лучше, чем на экране. Et puis en plus, ce soir, on m'a dit que c'était le jouet, je crois, qui И, насколько я знаю, сегодня вы будете смотреть этот знаменитый фильм «Игрушка». Это так? C'est ça, c'est bien ça. Et il se trouve que c'est probablement mon film préféré. И вы знаете, как оказалось, это мой любимый фильм. Parce qu'il est drôle. Ну, потому что он забавный, смешной. Mais parce qu'il a aussi une profondeur plus importante que dans les autres peut-être. Les rapports père-fils sont toujours... c'est post-biographique, mais c'est pas loin. Вы знаете, для меня этот фильм не просто комичный и смешной, он очень глубокий. И если я не скажу, что это фильм автобиографичен, но тем не менее там какие-то нотки из моей автобиографии, наверное, все-таки присутствуют. То есть этот фильм очень-очень мне близок. J'étais pas le journaliste, j'étais l'enfant. Ну, конечно же, я не был журналистом, но скорее я был тем ребенком, который вы видите в этом фильме. Et puis les rapports sociaux. En fait, c'est un film social, c'est un film vraiment... J'ai trouvé que c'est un beau film, profond, touchant, émouvant et drôle à la fois. Je crois que c'est probablement le film que je préfère. И еще раз хочу подчеркнуть, что этот фильм один из наиболее моих любимых фильмов. Фильм, который трогает, который волнует. И фильм, который говорит, то есть там не просто смех, а фильм, который затрагивает глубокие социальные проблемы, происходящие во французском обществе. Le petit garçon était génial. Конечно, вы, наверное, заметили, что гениальность маленького мальчика, который играл в этом фильме. Quand j'avais des trous de texte, il m'en soufflait. Когда я забывала кусочки текста, он мне всегда их подсказывал. Finalement, ce qui me plaît chez les Russes, c'est leur caractère excessif. Ils sont excessifs en tout. Ils sont excessifs dans la joie, ils sont excessifs dans le malheur. Ils théâtralisent toujours. Ils ont des voix pour ça. И что меня потрясает, и что меня притягивает в русских, это вот их чрезмерность. Все нужно сделать, все выливается через край. Ваши чувства, ваша работа, даже то, как вы говорите. Je crois que ce qui nous rapproche beaucoup, en tout cas ce qui nous rapproche beaucoup d'eux, c'est quand même, probablement, ils ont une sensibilité extraordinaire. Et je crois que c'est la sensibilité qui fait qu'on se sent très proche. И потом я думаю, что нас сближает, это те чувства и та чувствительность, которую мы испытываем. Вы русские, мы французы. Вот это нас сближает. Et pour finir, je pense qu'ils boivent presque autant que les Français, ce qui est quand même un Ну и в окончании хочу сказать, вы же столько же пьете, как и французы. Quelque chose d'extraordinaire. Oh, quelque chose d'extraordinaire. Что-то удивительное. Ils sont tellement vastes. Это такой широкий, обширный вопрос. C'est essayer de lui rendre tout ce qu'elle m'a donné. Вы знаете, я бы хотел женщине вернуть и воздать все то, что она дала и дает мне. C'est un tout, si elle me donnait énormément, si au moins je peux lui donner la moitié de ce qu'elle me donne, je suis déjà content parce que c'est déjà bien. Даже если я смогу вернуть и отдать ей хотя бы половину того, что дает женщина мне, это уже много, это уже для меня огромная честь. Имеется в виду ваши музыкальные предпочтения? Coup du parapluie, où il y a un épisode. La jeune fille a cuit tous les disques phono dans une casserole. Alors, quels sont les disques phono? Les disques? Oui, oui. Dans une casserole, vous vous rappelez? C'est fondre, oui. Et alors, quels disques étaient vos disques préférés?
Ah. Parce que rien que l'idée de voir les femmes russes, il était très, très excité de venir. Ну и потом, когда он узнал, что мы едем в Россию и увидим такое огромное количество красивых русских женщин, конечно же, он был в восторге от этой поездки. Девушки будут ему помочь. Il pense que ce sont les plus belles du monde. На его взгляд, вы, русские женщины, вы самые красивые в мире. Je ne le contredis pas. И я полностью с ним согласен. La musique, j'aime aussi la musique brésilienne, Я очень люблю бразильскую музыку, parce que ma femme est brésilienne. потому что моя жена родом из Бразилии. Alors j'aime la musique, То есть я хочу сказать, я вообще люблю музыку. parce que j'aime ma femme. Тем более, что я люблю женщин. Я люблю музыку и люблю женщин. J'aime Gainsbourg, Мне очень нравится Гинзбург, j'aime Brassens. Жорж Ce Брассенс. sont des grands poètes français Это два великих французских поэта qui sont plus que и des chanteurs, исполнителя. Они больше, чем певцы. qui sont plus que des chanteurs, qui sont des poètes en plus. Они действительно поэты в душе. Et j'aime me promener sur les Champs-Élysées. Я, конечно же, люблю гулять по Елисейским полям. Это из слова из песни. Oh, помните? Champs-Élysées. Puis j'aime bien aussi mon musicien de cinéma parce que la musique que vous avez écoutée, j'ai dû travailler avec lui pendant au moins 8 à 10 films. C'était mon musicien de référence, c'était un ami. Et j'adore tout ce qu'il a fait, toutes les musiques qu'il a fait pour moi dans mes films. J'ai adoré. Il avait le sens de mettre en valeur mon personnage avec sa musique. И музыку, которую вы слышите, вот конкретно в данном фильме, в фильме «Игрушка», она была написана композитором, моим другом, с которым я работал в 8 или 10 фильмах. И хочу сказать, что вся его музыка помогала раскрывать характер тех персонажей и героев, которых я исполнял в своих фильмах. J'aime Michael Jackson, mais je peux pas. Скажите, а получали ли вы письма из России? Вы знаете, я получаю действительно много писем из России, и вот особенно одно письмо, которое меня очень взволновало, это было письмо от 7-летнего мальчика, проживающего в Владивостоке. Это вымышленные письма, потому что я не могу зачитывать сцены на широкую публику, те письма, которые мне пишут. Но ответы, которые я даю на эти письма, ответы абсолютно реальные. И в своих ответах я как бы рассказываю о своей жизни, о своих отношениях с очень разными людьми, в основном знаменитыми людьми, с теми, которыми я прожил очень много интересных эпизодов жизни,